Друзья, сегодня мы готовим овощи-гриль по-американски. На свежем воздухе. Надеюсь, вам будет интересно. Смотрите, у нас из овощей перец, шампиньоны, томаты черри, кабачок, баклажан, лимонный сок мы выдавили, лук, чеснок вместе с маслом оливковым. Так, и овощи, баклажан и кабачок мы режем по сантиметру толщиной. А пока мы режем, я хочу с вами вернуться ко вчерашней теме. Помните наш дивергент? А знаете, что ключевое в дивергенте? Это то, что у них, значит, захотела захватить власть, кто бы вы думали, особо шизофашистского мышления, которая является главной у эрудитов. Она решила захватить власть, и для этого она придумала какую схему? Она придумала вводить бесстрашным, а бесстрашные — это фракция, которая была создана именно для защиты людей, вводить им вакцину, а по-нашему прививку или, значит, вот эту вот сыворотку, да, вводить, чтобы они убивали и переподчиняли людей на служение именно этой особо главной у эрудитов. Вот это, кстати, к слову о перекосах. Когда человек очень умный, то у него не хватает с душой. Дорежу и продолжу. У нас вот здесь с вами оливковое масло с кусочками чеснока. Именно им мы смазываем сковородку для гриля. Это будет очень полезно. И прикладываем. Так, попал баклажан. Ну, тоже хорошо. Сейчас схожу за лопаткой. И смотрите, вот про эту фракцию бесстрашные, да? Вот представляете, им бы так сходу сказали: а давайте-ка мы вам сыворотку введем. Ведь фишка была в том, что это было не первый раз. То есть им уже вводили эту сыворотку, их к этому приучили. А как? Они проверяли с помощью этой сыворотки, кто есть кто. Да? То есть они вводили и смотрели. И вот, что очень интересно, почему никому не пришло в голову проверить самих этих начальников на их искренность вообще, чем они занимаются, что у них в голове, кто они. Вот это, мне кажется, вообще очень ключевое. Почему надо было этих начальников проверить? Почему? Потому что они им присягают. И вы знаете, они присягают на крови. То есть вы помните, да, этот ритуал, когда молодой человек выбирает, в какое направление им пойти, он присягает на крови, и говорится фраза: фракция выше крови. То есть фракция выше рода. То есть, по сути, человека заставляют отказаться от рода. И, кстати, там так и проверяли. Так, мы переворачиваем наши. Ой, мало еще запеклись, но повторим. Красота. И вот эта ситуация с дивергентом, она один в один то, что происходит сейчас. Нас как будто проверяли, показывая этот фильм, на реакцию, как мы отреагируем, понравится нам, что мы скажем по этому поводу. И вот сейчас как будто бы всех наших президентов переподчинил себе Ватикан с его нескончаемой, просто нескончаемой ситуацией с педофилией, которую при желании можно было бы, не знаю, в 3 дня, мне кажется, закончить. И переподчинил себе этот Ватикан всех президентов, которые когда-то клялись в верности своей стране. И вы знаете, скажу вам откровенно, человек, я думаю, практически сейчас большинство в каждом уголочке мира считает, что правительство работает не в интересах людей. А ведь это очень важно. Вот. Смотрите, какая красота. Сейчас мы это все приготовим. Причем, вы знаете, вот понятно, что те, кто занимаются в Ватикане, да, это определенные какие-то люди, и, возможно, их
они себя не показывают, мы не можем проверить их на детекторе на шизанутость. А вот надо бы, да? Но при этом, я думаю, что президентов проверить на детекторе вообще, кому они служат, на кого они работают, их можно и даже нужно. Это такая абсолютно, знаете, ключевая мысль вот этого фильма, которую, возможно, они снимут. Привет! Сейчас многие пишут и думают о том, как устроить мир будущего. И мне, конечно, ближе, я уже рассказывала тем, кто смотрел, мне, конечно, ближе мир Жака Фреско, футуролога, и Ивана Ефремова. Но мне тут недавно посоветовали прочитать книгу Даниила Андреева, называется «Роза мира». И чтобы не тратить время на 800 страниц, я нашла самое главное в главе возможностей. И что бы вы думали, прямо сразу же, как в фильме «Дивергент» или «Бегущий по лабиринту», что это какая-то группа детей, значит, их забрать и начать воспитывать по принципу розы мира. И вот вы знаете, вообще, когда такое предлагают, сразу вопрос. То есть это же мечта любой власти, любой аристократии. Из серии «Отдайте их нам, а мы уж придумаем, что с ними делать». И это же целая индустрия. И вы знаете, действительно, столько пропадает детей, что просто страшно за них. Вот как раз индустрия, про которую мы говорили, на адреналинохроме. А вот на Руси всегда дети воспитывались в семье, в любви и в деле. Вот помните, я вам вчера рассказывала про 4 закона жизни, древних закона жизни, про которые мы забыли. Что все, что вы делаете, должно отвечать 4 вещам: безопасность, свет, труд с пользой и удовлетворенность. Вот, поэтому детей сохраняли в семье, и, на мой взгляд, очень важно именно общение детей с бабушками, с родителями. И даже когда они вырастают, я думаю, что у нас сейчас, наоборот, недооценивается эта история, и потому что их опыт, он очень важен. И вот у Дивергента, да, мы с вами про семью, и у Дивергента это тоже все из семьи. Мы можем с вами четко увидеть, например, в семье Трис, да, главной героини, как оказалось, мама дивергент. И все, и мы видим, что девочка, она в любви выросла. А, например, у молодого человека, у него оба родителя из отречения. А он сам дивергент, он не такой сильный, у него не так это сильно преобладает, но он тоже, иначе бы он не влюбился искренне. Он бы влюблялся как эрудиты, по выгоде. Семья у него уже совсем другая. То есть, как мы видим, да, эгоизм. Знаете, что я вам подскажу? Вот мы с вами гриль сделали, гриль он подсушивает. И мы, вот помимо того, что мы нашу сковороду гриль смазываем маслом с кусочками чеснока, мы и особенно вот эти вот, которые сохнут баклажанчики, тоже смажем. Кстати, касаемо темы детей, да, как выгодно сделать так, чтобы дети были в отрыве, да, как мы с вами видим в фильмах, в принципе, показано и в «Дивергенте», группа подростков, которые вообще существуют в отрыве от несколько буквально взрослых, в отрыве от родителей. И в «Бегущий по лабиринту» это очень, да, выгодно. И вот я вам про книжку рассказала «Розы мира». Понимаете, это очень напоминает историю про Моисея. Помните? Он водил 40 лет по пустыне. А знаете, кто вышел? Только те, кто родился в пустыне. Это дети этих людей, которых он водил. То есть они знать не знали, что такое рабство. Но выжили только они. Но ситуация может быть и наоборот, что когда берут свободных людей и начинают их приучать к капитализму, как у нас начали с 90-х, то, вы знаете, еще 10 лет, даже может и меньше, и уже не будет людей, которые помнят, что такое быть свободным. Уже система, везде они растут в системе. Так, у нас скоро будет готово.
как на юга. Танцы для вкусного обеда.